Сегодня мы с вами здесь модераторы. Ну да, Да, безусловно. я думаю, что Галина Алексеевна, как на правах хозяйки мероприятия, поприветствует сегодня всех нас на очередном нашем Рубцовском костре. Ну да, я всех раз рада вас видеть. Мы продолжаем наше общение. И вообще вот этот костер, в принципе, в этом году задумывался как вот такая своеобразная площадка и как свободный микрофон. Мы надеемся, что каждому из вас есть что сказать. Вы можете читать свои стихи, свои произведения, если кто-то пишет действительно. Здесь может включать рубцовские какие-то строки. Так что, пожалуйста, дерзайте. Ну а начну, наверное, я. Да, начинайте, Галина Зачитаю Алексеевна. какое-нибудь рубцовское стихотворение. Да, кстати, у нас будет картошечка, у нас тут будет еда спустя некоторое время. Да, сейчас просто еще у нас все Будет звучать поэзия. Ну, начну я, наверное, все-таки про Николу. Хотя проклинаю проезжие дороги мои побережья. Люблю я деревню Николу, где кончил начальную школу. Бывает, что бывший мальчишка, за гостем приезжим по следу. Дорога торопится слишком. Я тоже отсюда уеду. Среди удивленных девчонок храбрится едва из пеленок. Ну что, по провинции шляться? В столицу пора отправляться. Когда ж подошли от столицы, посмотрит на жизнь за границей, тогда он оценит рукой, где кончит начальник школы. Правда, ребята? Оцените когда-нибудь? Дорогие друзья, у нас сегодня здесь есть музыкальное сопровождение. Александр Николаевич. Ну, пока вы готовьтесь к исполнению, я думаю, что надо дать слово кому-нибудь из наших гостей, кто уже готов выступить, кто хочет сказать несколько слов, никольчанам, всем тем, кто здесь сегодня собрался. Я думаю, что кто начнет? Давайте. Алена, может быть, вы вот там у нас как раз начинаете наше, вот как бы, вам слово. Алена Крымова. Город Бабаево. Инициатор установки Николая Рубцова Бабаева мемориальной доски. Уже была в Николе, и в Тотине, и мной. Очень рады вас. Спасибо. Все остальное расскажете нам. Да, я хочу сказать, что я очень рада быть сегодня в этом прекрасном кругу. И вообще я влюбилась в Николу, можно сказать, с первого взгляда. Как только сюда приехала, посмотрела на эти вот просто прекраснейшие просторы русские и почувствовала теплоту души жителей этого села, побывав в школе, пообщавшись значит, с местными жителями, приехала домой и сказала своему супругу: все, продаем все свое имущество и едем жить в Николу. Вот так. Так что вот пока он раздумывает, однако переехать сюда к вам на постоянное место жительства не могу. Ну, еще, значит, скажу о том, что я занимаюсь творчеством, пишу стихи. И именно вот, может быть, поэтому я и приехала на эту землю, так как тот, кто любит поэзию, наверное, не может не познакомиться с творчеством Николая Михайловича Рубцова. Очень приятно, и, как уже сказали нам, что можете вы гордиться бабаевцем тем, что он посетил наши края, он был в Бабаеве, жил какое-то время. И нам хотелось бы в будущем открыть в Бабаево Рубцовский центр. Первая, которая цель была поставлена, она уже достигнута. Мемориальную доску мы открыли. А следующая задача – это открыть Рубцовский центр в городе Бабаево. Материал там для исследования большой, можно работать и работать. Ну, а начну я стихотворение, которое посвятила городу Вологде. Все-таки все мы живем на Вологодской земле, неважно кто в каком районе, но все мы вологжане, жители Вологодской земли. Итак, стихотворение «Вологда». О, хвала тебе, Вологда, Вологда, ты прекрасна в своих кружевах, в деревянных резных наличниках предстаешь вновь в моих глазах. Ты милей мне столицы Москвы и гордого города Питера.
Слышу звон с колокольни Кремля. Хорошо мне в твоей обители. Здесь чудесными нити-сплетениями кружевницы творят волшебство. Для вологодской красавицы наряда лучшего не дано. И струится северным шелком, дивной осенью выбитый лен станет русской простой рубашкой для пречистого молодца он. О, хвала тебе, Вологда, Вологда, ты в песнях воспета не раз. Я молюсь за тебя, в пояс кланяясь, процветай, часть России, часть нас. Ну что, Александр Николаевич, деревенской ночи? Пойдем. Кончились. Что-то видимо, А деревенская очередь не заходит.